Ну вот разбитые окна в, летний, в летней кухне. Вот оно даже все падает, еще не доубирались. Вот. С той стороны тоже все разбитое. Видите, крыша э, отошла от этого, от стены. Забор простоял 25 лет. И вот он помешал нашим врагам жить нам спокойно. Сюда. Вечером вчера были дома, в пол одиннадцатого примерно. До этого были взрывы, мы все слышали. Потом один жутко громкий взрыв, мы приняли осколки на себя перебежали в другую комнату, упали на пол, чтобы осколки нас не повредили, стекла. Когда поднялись, а увидели, что разбитые окна, разбитая беседка, заборы, все побитое. Мы с сыном, на счастье, оказались они поранены, живы, здоровы. Наразі світла немає у людей. Тому сьогодні ми видаємо людям це ліхтарики, ковдри та плівку. Тут 20 будинків, які зазнали пошкодження, деякі незначні. Один будинок більш постраждав, бо біля нього влучив шахет. В складі нашої команди працює психолог. Люди дуже стурбовані, дуже знервовані від прильотів. Тому психолог працює, психолог надає першу психологічну допомогу, і також вся ця команда поїде далі в Чугуїв надавати допомогу.

Так я думаю, два колеса, ну два спата. Один на один, потом доска, потом это Если засыпать, то вот так придет. Да-да-да. Курцы пообещали, что...